привет. Мы проводим соцопитывание на тему феминизм в Украине и в Немеччине. Хорошо. Хорошо. Ось, скажи пять первых ассоциаций на слово «женка». Семья. Семья, дети. Брак. Красивіше. Феминизм. человек um, ответственность ум uh, война государство um, сила ты бачишь женку как uh, на керемнии посади mm, вижу не было чутош вижу да вижу как ты уважаешь, в нашей стране вензара существует и для чего вензара существует? Ну, я видел на 8 марта был какой-то парад, я сам хотел туда пойти и посмотреть просто, э, да, и существует. Как да. ты уважаешь, для чего? Ну, в Украине есть условия, скажем так, неравноправия гендеров, и поэтому мне кажется, что у нас, наверное, я, если честно, не знаю, но... Возможно, у нас даже какое-то сильное движение феминисток. Да. Пять парших ассоциаций словом феминизм. Эм, движение, э, философско-политический концепт э, 20 век. Э, женщина и активизм. Как ты уважаешь человек, должен утремового женщину? Нет, не должен. Как ты уважаешь, что мужики должны распределять порев на свои домашние обязанности? Мне кажется, это личное. Вот можно это решать в личном порядке. Ну каких-то таких, mm -hmm. э, патри... не знаю, патриархальных каких-то не должно быть норм. И ну, мы живем в советском государстве, где Нам гарантірують все равно праві е, питання суто до е, хлопців. Якби м, тобі, наприклад, подобалася дівчина там красива, цікава, а ти б дізнався, що вона бере активну участь у якихось феміністичних рухах, е, тебе б це відлякувало чи ні? М -м, не знаю, навіть не знаю. Ну, це, навіть теж, щось личное такое, в зависимости от... Е Наверное, ну, конечно, нет, нет. Если только из-за этого пугаться, нет, нет, не пугало бы, конечно. Мне это было бы, наоборот, интересно. Как ты считаешь, такие стереотипы, которые, ну, в принципе, всегда существовали, но это закладено, как бы, природой, то, что человек должен быть мужним, а женщина должна быть женщиной и слабшою, это, как бы, выправдывает себя? Как ты считаешь, как должно быть, на твою думку? Я не знаю, как должно быть и как оно будет развиваться дальше, потому что, ну, есть культуры жутко патриархальные, есть ну, консервативные культуры, есть более какие либеральные. И я верю, что вот наше общество, украинское и европейское общество придет к тому, что больше свобод будет и развиваться равноправие. Но в целом-то само -сам -сам государство, мне кажется, это такое ну, патриархальное, да, и оно сделано мужчинами, как бы. Да. Потому что ну, основная основной государства защита территории, там, защита, как следствие, это армия, да, это война, это дело рук все-таки мужчины больше, чем женщины. Как ты уважаешь, что сумки между женщинами и мужчинами они изменятся через 20-50 лет? Какие бик они изменятся? Ну да, они меняются постоянно. Мы можем видеть в истории допустим, на Ближнем Востоке, по-моему, в Ране произошла консервативная революция, все начали носить хиджабы, да, и женщины. У нас же, я не знаю, в какую-то сторону идет. Наверное, это как-то так... Эти отношения, они развиваются регионально, и вопрос большой, как это будет там, где-то в Евразии, в Африке. Но в в европейском контексте, если говорить, то да, мы идем постепенно через обсуждение, вот в том числе этот опрос, наверное, к какому-то конструктиву. И мне хочется верить, что равноправие. Поэтому я так с оптимизмом на это смотрю.